Брось эту сеть в море. Не хочу спорить с тобой, учитель. Но мы всю ночь пытались. И ничего. Ладно. Как скажешь. Тащи! Тащи! Скорей! Держишь! Держишь! Так, хватайся там! Давай! Сильнее! Делай! На помощь! На помощь! Помогите! Все начинается с веры. Все начинается с того, что вы уверовали в то, что Иисус Христос пришел на эту землю, принес себя в жертву, сделал все для того, чтобы мы были свободны. Он взошел на крест, Он получил все те раны, которые были на Его теле, чтобы мы были исцелены полностью. Потом Он умер, и мы умерли вместе с Ним, написано в Писании. И на третий день Он воскрес, и мы воскресли вместе с Ним, уверовавшие. Итак, первое, во что мы должны верить, это в то, что Иисус Христос пришел и сделал то, что должен был сделать. Второй момент, который мы упускаем, я думаю, мы упускаем, я вот сейчас с братом Валерием разговаривал, это момент, когда мы читаем в Писании, например, о чуде, которое происходит вот так, а в нашей жизни как будто так не происходит. И я хочу сегодня поговорить именно об этом. Поговорить о том, чтобы вы научились доверять тому, что написано в Писании, а не доверять своим чувствам, доверять своим эмоциям, даже то, что вам говорит ваше тело или ваш врач, не нужно этому доверять. Доверяйте тому, что написано в Писании. Я думаю, что каждый из нас говорит, мы доверяем, но в этом и суть вся. Если мы доверяем, мы получаем. Если мы говорим о вере, она работает. Вера не может не работать. Поэтому еще раз повторяю, мы не неверующие, мы уверовали в Иисуса Христа, мы родились свыше. Но когда ученики не могли освободить ребенка, мальчика, то Иисус сказал, вам не достает веры. То есть вам не хватило веры в то, чтобы довести это дело до конца. То бишь, они когда начали молиться за него, с ребенком ничего не произошло. Тут же появились книжники и фарисеи, которые начали спорить с ними о том, что у них, скорее всего, ничего не получится, и так далее, и тому подобное. Когда Иисус пришел, освободил, Он сказал, вам не достало веры. То есть, вместо того, чтобы продолжать и утверждать, что нет, Он свободен, потому что мы приказали Его именем Иисуса, они начали спорить с книжниками и фарисеями о том, что да, у нас не получилось, и там, возможно, коснулось и святости, и грехов, и чего угодно, и всего. Но когда пришел Иисус Христос, когда Он пришел, то отец этого ребенка подошел к нему и сказал ему, что нужно освободить. Иисус задал только один вопрос, ты веруешь? Он сказал, верую, а потом сказал, верую, но все равно помоги моему неверию. Потому что Иисус сказал, доколе можно вас терпеть, то есть когда вы начнете верить, когда вы придете в сознание и поймете, что то, что я сказал, это работает. То есть тогда после этого, когда отец ребенка сказал, я верую, помоги моему неверию, то есть я соглашаюсь. Это как раз то зерно, которое нужно было Иисусу. Помните, горчичное зерно веры, для того, чтобы двинулась гора. То есть Иисусу нужно зерно веры, которое позволит сдвинуть любую гору. Моя вера состоит в том, что я волнуюсь не о том, что я вижу или чувствую, а о том, во что я верю. То есть мой разум должен быть заполнен. Верю ли я в то, что после того, как за меня помолился кто-то, или я сам помолился, я получил свое исцеление? Если да, тогда я настаиваю на том, что я ранами Иисуса Христа исцелен. В это время болезнь может не отступать. То же самое произошло с тем мальчиком. Ученики запретили, а бес не вышел. Они еще запретили, и он снова не вышел. И вместо того, чтобы продолжать настойчиво говорить о том, что выйди, они перестали это делать и опустили руки. Чаще всего так и происходит. Теперь очень важный момент. Иисус Христос, написано в Писании, что когда Он пришел из пустыни, Он зашел в синагогу, Он открыл Писание, это было пророка Исаии. Он прочитал о том, что Бог помазал Его сделать определенные вещи. Иисус пришел на короткое время на землю, для того, чтобы явить Царство Божие. Поэтому все было сокращено во времени. Поэтому так плотно, мощно происходили чудеса и так далее и тому подобное. Это не значит, что чудеса перестали приходить. Это не значит, что чудеса перестали происходить. Это не значит, что исцеления ушли и так далее. Нет, просто, возможно, некоторые из них растянулись во времени. Просто во времени. То есть нужно просто оставаться настойчивым в том, чтобы доказывать всему духовному миру, что ты веришь в то, что сказал Господь.
что если за меня помолились и возложили на меня руки, я здоров. Если я помолился, возложил руки, значит, этот человек здоров. Если я сказал бесам уйти, значит, бесы выходят из этого человека. Но я не вижу это своими глазами. Давайте я прочитаю, глава 8, это Матфея, Евангелие от Матфея, 8 глава, с 1 стиха. То есть, перед этим 3 главы это Нагорная проповедь. Иисус проповедует. Навстречу Иисусу выходит человек. Матфея 8 глава, с 1 стиха написано. Когда Иисус, я читаю в одном из переводов, когда Иисус спустился с горы, огромные толпы народа последовали за ним. Один прокаженный пришел, склонился перед ним и сказал: Господи, если ты захочешь, то сможешь излечить меня. Если бы вы могли очистить меня, если бы вы захотели, я в ваших руках. Вот этот момент помните, да? То есть, если ты хочешь, то ты можешь меня исцелить. Дальше Иисус говорит. Иисус протянул руку, коснулся прокаженного и сказал: хочу, исцелись. Я этого хочу. Будь очищен. И тотчас очистился от проказа. И сказал ему Иисус: смотри, не говори никому об этом. Лучше пойди покажи священнику, а потом принеси дар, какой повелел Моисей, чтобы доказать людям, что ты исцелился. Аминь. Итак, смотрите, вот этот момент мы читаем. И потом, когда прочитали об этом, мы говорим: вот видите, там раз помолился и сразу исцелился. А потом человек говорит: мы должны делать то, что делает Иисус, потому что так написано. Иисус сказал: вы не только дела, которые я делаю, делать будете, но и больше сих будете делать. И вот здесь такой момент, я хочу, чтобы вы поняли, и научитесь так думать. Когда прокаженный вышел навстречу к Иисусу, он задал вопрос: хочешь ли меня, если хочешь, ты можешь меня исцелить. Иисус сказал: хочу. И человек получил исцеление сразу. Теперь вопрос. Когда я за вас молюсь или кто-то за вас молится, вы уверены, что Иисус хочет вас исцелить? Тогда почему после того, как я помолюсь, вы думаете, что вы не исцелились? Это риторический вопрос. Кто-то может думать и по-другому. Но кто-то остается и говорит: нет, я еще не исцелен. Почему? Потому что я не увидел вот это, то, что произошло с Иисусом. Возможно, ничего не было. И тут появляются кто? Некоторые люди, которые говорят: может, Бог и не хочет исцелять. Вы что, такими не встречали? То есть, мы еще не знаем, может, Бог не будет исцелять, а может, это не Его воля в исцелении, а может, еще что-то. И они начинают рассказывать дивные истории. А примеров они всегда приводят. Но за тебя помолились, да, ты получил исцеление, и ты задумался начал. Ты начинаешь думать о том, что может и нет. И ты становишься человеком с двоящимися мыслями, потому что одна мысль тебе говорит: пастор помолился за меня, я должен был получить исцеление, а вторая мысль говорит: ну, может быть, он и не хочет, и правда, может, это не его воля, чтобы я был исцелен. Вот как не приходят исцеления. Но с другой стороны, а если исцеление должно быть через 2 дня, через 3 дня, проявиться условно. Я, например, молился за людей, которые исцелялись там через день, через 2. Я молился за людей, которые крестились Духом Святым там, на следующий день от того, как я помолился. Я не знаю, почему так работает. Там человек думал, вспомнил, я не знаю. Но я понял такую штуку, что у нас есть вот этот вот выключатель, который постоянно работает в нашем мозгу. Возможно, это не для меня, возможно, это не мое время, возможно, еще что-то. Здесь написано конкретно. Когда человек задал вопрос: хочешь ли меня очистить? Иисус сказал: хочу. Правильно? Хочу. Все. Вот я хочу тебя очистить. Прямо сейчас хочу. Когда сегодня вы приходите за исцелением, когда вы за вас молятся, как вы думаете, Иисус говорит вам: хочу прямо сейчас? Тогда вопрос: когда вы получили свое исцеление? Правильно. Получили вы его сразу, потому что Он хочет. Возможно, оно проявилось не сразу. Но есть люди, у нас в церкви есть люди, за которых мы молились, оно произошло сразу. За кого-то произошло там через какое-то время. Или еще какие-то моменты. Вопрос стоит только в одном. Бог всегда хочет нас исцелять. Бог всегда хочет, чтобы мы помнили, что Он хочет. Он хочет, чтобы мы научились верить в то, что Он реально хочет. И когда за нас помолились, а у нас продолжает где-то болеть в боку, или голова, там, или кости и так далее, это не значит, что исцеления не было. В воскресенье Бог задал мне вопрос. То бишь ты думаешь, что когда ты изгнал беса и не увидел результата, то ты его не изгнал?
Или когда ты помолился за больного, а ты не увидел исцеления, то ты его не исцелил? Бог задал мне этот вопрос. Почему? Потому что этот вопрос меня беспокоил после обеда. Когда я увижу, когда еще что-то, когда еще что-то, когда еще что-то. Бог задал вопрос. То есть, когда ты изгнал беса, он не вышел. И тогда я должен поверить кому? Своим глазам, которые видели, как будто ничего не произошло, или слову, которое говорит мне о том, что я буду изгонять именем Иисуса Христа беса. Это как слово «хочу». Это работает точно так же. И даже если я не увидел, Бог хочет, чтобы я, молясь за больных, они становились здоровыми, чтобы я изгонял бесов, и эти люди будут становиться свободными. Этого хочет Бог. Вопрос тогда ко мне уже. Хочет ли Бог исцелять и освобождать через меня? Если я буду читать Писание, тогда задам вопрос: Бог, хочешь ли ты исцелять через меня и изгонять бесов через меня? Я ответ услышу только один: хочу. Потому что он записан в Евангелии от Марка в 16 главе, что каждого верующего будут сопровождать сии знамения. Тогда вопрос: Саша, ты веришь своим глазам или веришь тому, что я сказал? Чаще всего мы верим тому, что видим. И меньше всего верим тому, что услышали от Бога. Это ошибка нас всех. То есть, это не вопрос уровня веры и так далее и тому подобное. Я понял одну простую истину, что если человек не верит, что Бог его исцелил прямо сейчас, он не войдет в свое исцеление, покуда не поверит, что исцеление это пришло прямо сейчас. А люди, которые получили свои чудеса, я слышал не одно свидетельство, негативное свидетельство, что через неделю-две они возвращались в то же состояние, в котором были. Почему? Потому что начинали сомневаться в том, что Бог их исцелил. Я слышал одно свидетельство, слушал, по-моему, у Хейгана. Он молился за человека, за женщину, которая была парализована полностью. Ее привезли на служение, она была полностью как бревно. То есть, что не делала, она не чувствовала ничего. Он помолился, она встала с этой постели и 2 недели ходила. Но через 2 недели снова ее привезли на служение в таком же состоянии. Почему? Потому что в те 2 недели где-то почувствовала какую-то боль или какую-то усталость в суставах, она вдруг подумала, что она не исцелилась. Вот и все. То есть, получается, что Бог не хотел исцелить ее. Почему? Потому что через 2 недели мы увидели то, чего не должны были увидеть. Но на самом деле Бог хотел исцелить. Поэтому вопрос тому, что мы должны научиться, это тому, что просто заставить себя верить, что мой Бог хочет меня исцелять. Ему все равно, какая у тебя или у меня болезнь. Его вообще это не интересует и не может интересовать по причине того, что ни одной болезни нет выше, чем он. Нет ни одного имени, ни одного названия болезни, как бы оно страшно ни звучало, выше, чем имя Иисуса Христа. Потому что Иисус Христос имеет всю власть на небе и на земле. И если болезнь сегодня заявляет о своей власти на твое тело, тогда Иисус имеет больше власти. И Он хочет, чтобы ты был здоров. Тогда вопрос: когда я помолился за тебя, или ты помолился за кого-то, или за тебя помолились, ты получил исцеление сейчас, или ты получишь его потом? Почему? Потому что Бог хочет, правильно? Прямо сейчас хочет. И ваши глаза не имеют вообще никакого значения. Они просто хотят. Бог хочет просто, а ваши глаза могут говорить нет. Ваши глаза могут говорить нет, ни при каких обстоятельствах, ничего никогда не получится, и так далее. Но Иисус говорит: вот, я хочу исцелись. Потом Он что говорит? Иди покажись священникам. И пусть они поймут, что ты исцелен. Процесс того, как свидетельство придет к этим людям об этом исцелении, это процесс, что нужно пойти и показаться. То есть есть время определенное. Точно так же прокаженные, которые пошли и закричали: Иисус, спаси нас, Он им сказал: идите, исцелитесь, идите, покажите священникам. Один только вернулся возблагодарить Бога. Один только спасен был. Все остальные получили исцеление, но спасся от этой болезни только один. Потому что поверил и спасся для вечной жизни. Потому что он поверил, он пришел и поклонился Иисусу Христу. Вопрос стоит не в том, имею ли я силу, или есть ли у меня помазание. Хотя есть люди, которых Бог призвал и наделил особой силой, помазанием, дарами, которые позволяют людям быстро видеть чудеса, исцеления, чтобы явить свое царство и показать, что оно до сих пор на месте, на земле. Оно до сих пор работает. Вопрос стоит только в слове. Верю ли я тому, что написано в Писании? Верю ли я тому, что Иисус хочет исцелять? Верю ли я тому, что Иисус хочет исцелить меня? Верю ли я тому, что Иисус хочет исцелять через меня? Если я не верю, тогда мне нужно снова возвращаться куда? Туда, к кресту идти.
идти начинать снова смотреть, действительно ли он зашел на крест, действительно ли он понес на себе все грехи наши, действительно все раны его были на нем ради моего исцеления, действительно ли он умер и на третий день воскрес, и мне нужно в это поверить. Если я в это поверю, тогда я смогу делать дальше то, что должен делать. И я всегда думаю, и вот я ловлю себя на мысли, что многие верят, вот сегодня буквально я там один момент думал, то есть я провозглашаю определенные вещи в свою жизнь, и тут попадаю в ловушку, когда начинаю думать, что у меня этого нет. И тут же мне Дух Святой останавливает, говорит, определись секундочку, есть или нет. Давай сразу разбираться. Если раньше я не обращал на это внимания и ходил себе дальше, то сейчас, когда я постоянно настойчиво обращаюсь к Богу, говорю, Господь, Ты дал мне вот это, то тогда Бог уже начинает на основании того, моей настойчивости останавливать мир и поправлять. У тебя есть или нету? Есть или нету? Есть или нету? Я хочу тебе давать это или не хочу тебе давать? Ты определись. Ты прочитал в Писании, ты увидел это или нет? Ты понял это или нет? И если я после того, как что-то со мной произошло, я вдруг говорю, этого у меня нету, тогда все, тему закрыли. И снова возвращаемся к вере. И начинаем с самого начала. Мой Господь, Отец Небесный, так сильно возлюбил этот мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы я, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Я на суд уже не прихожу. Если я не прихожу на суд, то тогда получается, что Иисус вывел меня из царства тьмы, потому что тьма будет осуждена, и ввел меня в царство света. Что есть в царстве света? В царстве света есть жизнь вечная, в царстве света есть исцеление, в царстве света есть благословение. Если царство света сегодня есть для меня открыто, и я в нем нахожусь, то тогда получается, что я во Христе Иисусе могу пользоваться всеми привилегиями Царства Божия, как для себя, так и передавая эти привилегии другим. И снова, когда я прихожу и начинаю молиться, исповедовать какие-то вещи, и в один момент, когда моя мысль говорит, что скорее бы это получить, меня вроде бы ты говоришь правильно, но на самом деле, так ты получил или нет? Скорее бы не работает. У тебя есть это, да, я благодарю тебя, Господь, у меня это есть. Я пользуюсь этим прямо сейчас. Как ты можешь этим пользоваться? У тебя даже этого нету в руках, например, и ты этого не видел. Мне все равно, я этим пользуюсь прямо сейчас. Когда мне задают вопрос, чего ты хочешь, я говорю, например, автомобиль хочу, такой-то. У тебя есть? Есть. Покажи. Я его еще не видел, но он у меня есть. Почему? Потому что если Бог хочет меня благословлять, тогда Он меня благословляет. А если Он не хочет меня благословлять, тогда какой смысл ходить к Нему и говорить, Господь, благослови меня, благослови меня. Если мой Бог хочет исцелять меня, тогда Он меня исцеляет. А если не хочет, тогда нет смысла никакого ходить. Понимаете? Я помню, как однажды Дух Святой остановил меня и сказал, ты подумай, просто он говорит, как вы умудрились слаживать неслаживаемое. То есть, вы слаживаете то, что не слаживаемо. Например, человек заболел. И мы говорим, то есть, мы не знаем, Бог исцелит тебя, не исцелит. Может, это воля Божья. Давай на всякий случай помолимся. Он говорит, зачем же вы начинаете сразу выступать против моей воли? Если я решил, чтобы человек заболел, тогда становишься мне противником. И мы опускаем руки и говорим, да, лучше не молиться лишний раз. Почему? Потому что не знаем воли Божьей. А это невежество. А невежество приводит в темноту, а темнота приносит смерть. Почему? Потому что люди умирают. Вот мы в воскресенье говорили, и Валера говорил нам, он говорит, что люди умирают от того, что не размышляют о том, что произошло. Мы говорим, вы исцелены? Что говорит, я не чувствую. Я говорю, Бог сделал это для тебя, и кровь пролил, и раны свои принес. Ты исцелен. Он говорит, я этого не чувствую. Я говорю, ты исцелен. Он говорит, пока не увижу, не поверю. Но тогда ты не увидишь. Потому что в вере работает все наоборот. Вместо того, чтобы ходить по дому или в больнице и говорить, я исцелен, заглядывая каждому в глаза, вы знаете, что я исцелен. Вы знаете, что меня скоро выпишут. Вы знаете, что я буду здоров без операции. Вы знаете, что у меня все будет хорошо. Вы знаете, что у меня все будет прекрасно. Я слушал одного проповедника, он говорит, Бог творил иногда такие чудеса через одного человека, он делал, Бог через него, он за каждого, кто молился, чтобы зубы были исправлены, он исправил. Он говорит, и были такие моменты, когда мы прям окружали человека и смотрели, он открывал рот и видели, как пломба появлялась в зубе. То есть мы смотрели, как Бог исцеляет. Вот так вот, заглядывали в рот и исцеляет. Я слушаю, и первая мысль такая, да ладно. А потом думаю, а почему бы нет? А почему нет? Потому что я этого не переживал.
Потому что мой мозг отказывается принимать такую реальность, что Бог может сотворить новый зуб, или новое сердце, или новую руку там, и так далее. Если я в это не верю, это не значит, что Бог это не делает. Это значит, я этого не увижу. Вот в чем проблема. Пока не научусь верить. Вы знаете, что к Иисусу приходили, это ж тут не написано о многих чудесах. Писание говорит, что если бы все написать. Но то знаете, что к Иисусу приходили калеки. А как коллег мы себе представляем? Ну вот кто-то себе там, ну хромой там кто-то. Но может к нему приходили и без ног, и без рук. И появлялись руки и ноги. Может к нему приходили люди без глаз, и у людей глаза вырастали. Может у Иисуса там еще что-то, поняли, да? И Бог их собирал до кучи. Мы так никогда не читаем Писание. Мы читаем, ну приходили коллеги, ну это хромал кто-то там. А что хромал? Ну поняли, да? То есть мы не идем туда так глубоко, чтобы понять, что Бог, Он безграничен в своей силе. Единственное, что ему препятствует, что Бог хочет. Бог хочет.